Ну вот, мы пришли на прогулочку. Посмотрите, какая красота. Обожаю я лес. В любое время года. Будь то лето, зима. Гляньте. Ну разве это не красиво? Снежок, снежок. Уже второй день сыпет снег. Конечно, под ногами в городе слякоть. Здесь вот снежочек, снежочек. Снега много привалило. А вчера началось не так все прекрасно. Был сначала дождик, потом мокрый снег как-то вот пошел, но закончилось вот такой вот красотой. Снежок, снежок, снежок. Это же просто сказка. Я уже отработала, и мы решили пройтись, прогуляться в лес, подышать свежим воздухом. Благо еще время есть до того момента, как начнет темнеть. И мы немножечко здесь погуляем. Снега привалило довольно-таки неплохо. Мои следы. Вот. Красота, ляпота. Только посмотрите, как красиво. Обожаю я природу. Мне нравится, что мы живем на окраине. Я круглый год наблюдаю из окна лес. Летом зеленый, зеленые сосны, прекрасный вид. Ну а вот зимой, когда выпадает снежок, то вот такая вот красота. Сосны в снегу. Только посмотрите, как красиво. Сказка. И такой небольшой снежок так и сыпет. Ну, так мелкий. Вот. Снежочек, снежочек. Да, сейчас бы небольшой морозец. Было бы вообще красота, ляпота. Ну, посмотрите. Ветка какая вся в снегу. Все, меня отсюда не выдернешь теперь, пока не стемнеет. Буду гулять, бродить, дышать свежим воздухом по снегу. Вы посмотрите. Ну как же это красиво-то, а? Ой. Какая красота, ляпота. Обожаю я природу. Да, небольшой бы морозец, чтобы это не потаяло. А вот так вот красиво и было. Вот, посмотрите. Дерево такое все. Елочка. В снегу. Красота, ляпота. Утром сняла из окна красоту. Ну а вот сейчас пришли в лесок побродить. Вот. Смотрите, какая ветка. Гляньте, сколько снега. Красота, ляпота. Да, такую зиму я люблю. Снежную. Ой, небольшой морозец, снежок, и все прекрасно. Так, давайте еще туда пройдемся. Мы тут как первопроходцы. Пришли погулять, побродить, подышать свежим воздухом. Вот.
Молодые сосенки, елочки только-только растут. Вот видите, маленькие еще. Чуть-чуть притрусила снегом. Вот такая вот красота. Красота ляпота. Посмотрите, сколько снега. Гляньте. Вот веточка аж упала. Знаете, сколько снега. Кошмар. Это песня. Ой. Утром, как увидела из окна вот такую вот сказочку, мне так хотелось в лес, вам не передать словами. Мечты сбываются. Благо, что работаю не до вечера. Рабочий день у меня на часу дня. Муж сегодня выходной, и мы решили прогуляться в лесок. Вот. Смотрите. Ой, какая же красота ляпота. Ладно, буду идти к мужу. То я так могу ненароком забрести куда подальше. Ай, да, природу я люблю, лес люблю. И просто такая вот сказка. Ну, решила поснимать, поделиться с вами такой красотой. Да, погода, конечно, переменчивая у нас бывает. Сегодня можем балдеть от такой вот красоты, а потом потеплеет, это все потает, и все. Поэтому воспользовались моментом. Вот, ну, пошла я к мужу. Еще фотографии поделаю, вставлю в слайд-шоу. Ну, на сегодня все. Спасибо большое за внимание. Вот такая вот красота, ляпота. Очень красиво, очень красиво. Побродила, погуляла. Здесь недавно какая-то машина все-таки проезжала, колея. Вот. Ну все. Пока-пока.